الحمد لله الحمد لله الذي خلق فقدر وأحسن تقديرا والصلاة والسلام على عبده ورسوله والذي أرسل بشيرا ونذيرا bütün alemlerini yoktan var edip her kayısına takdirinde bilgiler için iştirmeyemelli. Bütün varlıkını yoktan var edip her kayısına takdirinde bilgiler için ol yazmışını da kurkem etmişi Allah Rabbimize hamd sana her maktav ululavarımız olsaydı. Alemlerge rahmet ettirip gönderilmiş. Dünya ahiret bahtimizge sebepçi bulgan Allah'ın hak elçisi süygen bendesi Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge hayır dua selamlarımız ümmetin diyen kungullerimizden toptavsız salavat şerifelerimiz de olsaydı. Allah'ın birliğine Peygamberinin haklığına iman getirip can malların kızganmışı iman İslam nurun bütün alemlerge eriştir için tırışkan ehl-i beyte hem sahabe-i kiramlarına şulay kıyamet gününe kadar alırga bütün izgilikte yerge ımtılgan bendelerge de bulsaydı. Allah'dan başka mabud bil hak yok. Yalgız özgüle ikeneke guahlıkını bilem. İmanlarımızını göz nurundan da artık saklap dolu iman bilen Müslüman bulup mengilik yurtka da kaytularını Allah Teala cümlemize nasip eylesin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hak elçisi sügen bendesi ikenike guahlıkını birem cümlemize sünnet-i seniyesine yerip ümmeti bulup yaşavlarımızını ümmeti bulup dünyadan kuşkularımızı mahşer meydanında da ümmeti bulup kubarılıp Allah'ın rahmetine Habibi sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine irşularımızı nasip ve müyesser kılsaydı. Dillerimizde ansat bulgan, Allah'ın mizanında uşağında olu bulgan bu müverek şehadet kelimelerin bir gelişip ettik. Bilgenlerimizde tekrar, bilmegenlerimizde inşallah ilanı bulur. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mudarak şu var. Irak yakınlardan Seyyidül Eyyam Cuma gününü hürmetle Allah'ın izgi yurdu meşitte imanlı kardeşlerimle bir kere düşüp Cuma farzını öteyim, rahmet ham rızasına erişim deyip gelgen muhterem aziz kardeşlerim, muhterem abistaylar, ham şekirtler, Irak'tan da irinip tügül kil almışı. Kara oturganların da cümlelerinde söylendim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah Rabbimizin bitmez rahmet bereketleri, her iki dünyada selamları cümlemize bulsaydı. Aziz kardeşlerim, дорогие братья и сестры, сегодня, альхамдулиллях, 2022 год по рождению Иса алейхиссалям, июль 22 день, а по хиджре пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, только еще 1443 год, Зульхиджа, 23 день, 4 пятница. Нинди күн? Бірінші күн. Субота. Хай. Четвертый пятница. Одна неделя осталась.
этому году и жизни в этом году завершается. Кто что не успел, какие долги перед Богом, перед Создателем, перед людьми, все завершить, постараться. Этот год и этот месяц Зульхиджа завершается. Шимбаканиртеблеме? А? Пятницей, пятый. Редко, когда в одном месяце бывает четыре пятницы. В этом месяце и хадж семикратный. Кто совершил хадж, хоть наяву там, хоть во сне, хоть в желаниях, воздаяние от Всевышнего, как семь хаджей. Несомненно. И с субботы начинается Новый год. В пятницу вечером начинается суббота с закатом солнца Магриб, и начинается Новый год. У меня долги есть. Я еще хотел о прощальном хаджи и речи пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, на прошлой пятнице, на позапрошлой пятнице выхожу с этой проповедью, говорю другое, не знаю, так получается. На прошлой пятнице мы говорили о хаджи. Зачем и почему? А после этого полетели в Дагестан. Два дня с половиной там были. Кырыклар зияратын барып, зияратына барып дуа кылдык. 40 сподвижников пророка Мухаммад саллиллаху алейхи вассалям похоронены в Дербенте. Это на 13 лет позже, после принятия ислама нашими предками в Болгарах. И в это же время Бухара и Самарканд приняли ислам. То есть получается фактическое принятие предками современных башкир и татар, на самом деле булгар, на территории нашей страны приняли первые. Вообще из иностранцев, кроме нескольких человек, как Биляль аль-Хабаши, и еще один сахаба сейчас не приходит на имя. Он из Персии. Сальман аль-Фариси. Величайший сахаба. Он помнит, потому что Сальман аль-Фариси из его народа. Каждый народ должен знать своих героев. Он искал всю жизнь истину. Попробовал быть и маджуси, попробовал быть и христианином, а потом же его монахи, батюшки, сами научили иди Маккей-Мукаррама. Там был последний пророк, посланник Аллаха Субхану ва Тааля. Кроме них, почти что иностранцев и не было. Первые наши предки в Булграх приняли добровольно, неофициально. Все судьба. Не от того, что мы такие предки. Но среди всех народов Поволжья и Урала булгары и башкиры впервые приняли ислам через 13 лет. Уже пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, до этого за 12 лет покинул этот мир во времена Хазрата Умара, Азербайджан, Армения, Дагестан и дальше шло продвижение футухат, открытие. На их могилах мы очень долго молились. Поехали сразу же из Махачкалы. Дороги благоустраиваются. Альхамдулилля.
односторонняя дорога будет, иншалла, через год-полтора. Совсем. Дербент – прекрасный, изумительный город. Открыт для туризма со всех стран. Чем куда-то на Ямайке, на Канарские острова, первый визит туда должен быть. У нас один единственный сахаба Зубайр ибн Джадр, радиаллаху анху, в Булгарах похоронен, а там целых 40 сахаба. И бесчетное количество табиинов, тех, которые видели сахаба и через них приняли ислам. Затем мы вернулись в Махачкалу. Нас встречал еще в аэропорту муфти Ахмад Хазрат Абдуллаев с представителями духовного управления. На следующий день мы встретились с исполняющим обязанности главы Дагестана Меликовым Сергеем Алимовичем. Побывали в мечетях, и на прощание муфти Абдуллаев устроил прием у себя дома. Зачем ездили? Вопрос идет о заключении договора о сотрудничестве между Центральным духовным управлением мусульман России и Духовным управлением мусульман Дагестана. Есть вопросы, они решаемы. Это обсуждалось и с муфтием, и с его помощниками, и с главой республики, исполняющим обязанности главы республики. Продолжение будет или в Уфе, или опять в Махачкале. Где теплее, там и будет, иншаллах. Но результат будет, иншаллах, замечательный. От объединения усилий двух важнейших духовных управлений, у нас 2500 общин, и там около 2000. Прекрасная организованность, система полностью работает, альхамдулилля. И у нас тоже. Начиная от Владивостока, Сахалина и Камчатки, и до самых западных границ, до Норильска, за полярным округом общины, альхамдулилля, и в Астрахани. Это в дополнение к тем торжествам, которые проходили в Казани, в Болгарах, Волгограде, Астрахани, на Ростау в Башкортостане, и сейчас вот в Дагестане, и вчера в Салавате мы торжественно отмечали по случаю 1100-летия принятия ислама государством Орской Булгарии, 20-летие новой мечети. И мир участвовал. И очень много народу. И владыка Николай, и раввин Салавата. Вот так. В изумительнейшей братской обстановке прошел во время открытия. И мы, так бы говорили, и владыка Николай с несколькими монахами, отче наш, пропел. Попросили и раввина еврейского тоже молитву прочесть. Он вот так сделал. Одонай. И самый короткий. Это означает «Господь мой». Но караул не сказал. Так началось, изумительно закончилось. Оттуда побежали в Ишимбай. Там отмечали 75-летие строительства новой мечети. Это в годовщину победы в 1945 году. Те, которые участвовали на войне, вернувшись сразу же с парада победы, написали письмо Сталину: мы воевали, Рейхстаг взяли, из Башкортостана Зиганшин флаг над Рейхстагом воздвигнул, потом другим приписали, неважно, позвольте нам построить мечеть. В честь тех, кто пали во время Великой Отечественной войны.
Она до сих пор существует, деревянная. Еще одна есть, и новая мечеть, но они отдельно. Они не воевали. Они воевали только на Ваххабистском фронте. А здесь огромное количество женщин, несколько сот мужчин, бабаев, прямо во дворе, на солнце, под деревьями, рядом речка течет. И бешбармак, и плов, и все, и все, и все. Целых 3 часа там сидели, говорили, разговаривали. Почему им дорога эта мечеть и нам? Есть еще только одна такая мечеть в Челябинской области рядом с Челябинском, в поселке Мьяс. Тоже так же, вернувшиеся с Великой Отечественной войны, воины попросили, не потребовали, просто попросили разрешить построить мечеть в честь павших шахидов в Великой Отечественной войне. Несмотря ни на что, Иосиф Виссарионович Сталин, тогда и главнокомандующий, и глава государства, разрешил. А муфтий наш Абдурахман Расури объявил еще в начале войны священный джихад против германского фашизма. И все солдаты, кто участвовали, выполняли святой долг, кто погиб, он шахид, несомненно. Если кто сомневается, пусть идет против тех фашистов и нацистов, которые сейчас воюют, пытаются воевать против нас. И проверит, правильно это фетва или нет. Потому что земля – Божий дар. Не только золото и серебро, не только нефть и газ. Сама земля. Потому что в этой земле наши отцы, матери, бабушки, деды до столетия похоронены, превратились в глину, в чернозем. На них даже удобрений не надо. Из этой земли нам хлеб растет, картошка и все что угодно. Все они с искренней радостью приветствовали и передали вам приветы. Салям. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи. Потому что думали, что я не успею из Дагестана вернуться. На один день перенесли, 20-го должно было быть, 20-го только рано утром приехали и с удовольствием поехали 21-го. Вчера весь день там. Огромный заряд и энергии, и радости, и укрепления веры и имана, аль-хамдулилля. Перейдем к хаджат-уль-вадаа. Прощальной речи пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Почему он называется прощальный? После этого пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, чуть больше 2 месяцев прожил. Болел. Даже иногда вместо него пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, на корточках сидел, хазрат Абу-Бакр проводил молитву. В 63 года. Ничего себе ему. 70. Он сейчас готов жениться по третьему разу. Хоть куда? 80-летний у нас, баба, и здесь нет разве? А вот сидят. Как джигите, алхамдулилля. Ай. Вот. Еще в университетах учится. А пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, в 63 года покинул этот мир, вернулся в мир вечности. И не цеплялся. Потому что вот на этом хаджи Аллаху Субхану ва Тааля ниспослал такой аят. «Аль-яума акмальту лакум динакум, ва атмамту алейкум ни'мати ва радыйту лакум аль-ислама дина». Сегодня, говорит Аллах Субхану ва Тааля,
я вам в совершенстве, до совершенства довел веру. Динегизи мукеммель кылдым. Больше ничего добавлять, штукатурить, подремонтировать в нем нету. «Ва атмамту алейкум ниамати». И милость мою, ислам, веру, я вам в совершенстве отдал. «Ва радыйту лакум аль-ислам дина». И я доволен тем, что вера ваша есть ислам. Кто может о чем-то сказать о других конфессиях? 124 тысячи посланников Божьих и пророков, более 300 посланников Аллаха, Расуль. И каждый говорил: «Я не последний, за мной еще придет посланник Божий и пророк. Остальное он вам доскажет, договорит. Если он придет, сразу идите за ним». Ни один, ни Адам, ни Нох, алейхиссалям, ни Ибрахим, алейхиссалям, ни Муса, алейхиссалям, ни Иса, алейхиссалям, не говорили: «Я последний, после меня других посланников не будет». Ни один. Все говорили: «Я только с частью послания Всевышнего». И эта вера, то, чему они учили, тоже была ислам. Если кто-то думает из мусульман, что наша религия, ислам, отдельная от других, от христианской, от иудейской, от других, может, еще, которые уже забылись, несколько тысяч лет тому назад их посланники были пророки, и книги забылись, даже, может, Конфуций или Будда. Может, был, а может, нет. А что нам гадать? Мы за это не отвечаем. Но когда справедливые, теплые, искренние слова в их учении слышим, а может, он тоже был посланником Божьим. Аллах Тааля в Коране говорит, в Коран-Кариме: «Минхум ман касасна алейкум, а минхум ман лам наксус алейк». В Коране-Кариме мы о некоторых посланниках Божьих, более 20, упоминаем, но среди них тысячи и тысячи, о которых мы вам ничего не говорили. И если о 124 тысячах посланниках Божьих и пророках книгу Всевышнего нас послал, не то что жизни, то есть столетий бы не хватило все это прочесть и учесть. Поэтому мы говорим, как учил Аллах Субхана Тааля: «Куллю амана билляхи ва малайкати ва ктубихи ва расулихи. Ла нуфаррику байна ахадим мин расули». Мусульманин тот, кто вот так говорит. Мы уверовали во всех посланников Божьих, несомненно, во Всевышнего Творца, в его ангелов, в его посланников, его книги, и в том, что судьба и тяжелые, и очень приятные от Бога, Господа миров. «Ла нуфаррику байна ахадим мин расули». Ни одного из посланников Божьих не разделяем. Этот хороший наш, а тот плохой. Если кто-нибудь посланником Божьим, которые были до пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, ляпнул чего-то, его иман пропадает. Если о них какие-то сплетни или какие-то измышления будет говорить. И сейчас, поэтому Аллах Тааля говорит: «Инна ад-дина инда Аллахи ислам». Настоящая истинная вера – это ислам, говорит Аллах Субхана Тааля. Не тот, который в понятиях некоторых, которые только своей головой додумывают, а нужно и сердцем, и намазом. Есть у суфиев такое понятие – «Аль-фана филля». Растворение в Боге. Попробуйте раствориться. Но это что? Вода и компот, что ли, растворение?
Как можешь раствориться в Боге? Когда ты 24 часа в сутки не забываешь Всевышнего Творца. Помнишь? Кушаешь? Можно, нельзя. Альхамдулилля. Сама. Хара, бугам беренге бар. Сегодня картошка есть, и хлеб, альхамдулилля, есть, и сливочное масло есть, и сметана есть. Альхамдулилля, альхамдулилля. Так кончил. Альхамдулилля. Вышел. Работает хорошо. Освободился. Выходишь из туалета, альхамдулилля. Вот это и есть растворение во Всевышнем. Снег пошел вдруг. Альхамдулилля. А кто-то говорит, ну, сегодня погода паршивая. Сам ты паршивая овца. У природы нет плохой погоды, говорят люди. А ты если начнешь ругать, а ветер, дождь, тебе не угодно. А хлеб просит, растения просят, насекомые просят, животные просят. И так просят, пищат, когда засуха. Иудеи даже, когда на молитву выходят, берут рог, звук издают, как будто ягненок плачет. И Всевышний понимает, несомненно, этот намек. И поэтому мы и в молитве не просто так, чтобы перекричать друг друга «Аллаху Акбар! Аллаху Акбар!», а сердцем, если это говорить, это растворение в Боге. Он с нами, мы с Ним. Только тогда можно думать о каком-то аяте, о чем тут говорится речь. А то три аята выучил, четыре хадиса, туртали юхлабасам нау. И сразу начинаете сдавать шитву. Увидит, кто-то пьет, мусульманин с тюбетейкой, с бутылкой в руке. Ох, сволочь, кафир, сразу. Можно так говорить? Когда 70 лет наслаждался государственным атеизмом. Или и мечеть строит, и садака дает. А твоя садака бесполезна. Твой хадж бесполезно, ты намаз не читаешь, как вернулся, опять водку пьешь. Можешь ты так говорить? Не имеешь права. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, когда призывал ко Всевышнему, пили, сахаба, пили. В течение 13-15 лет только спиртное было запрещено. И спрашивают у пророка Мухаммада, алейхиссалям, а что в этом спиртном нам? Это харам или не харам? Тогда харам почти что вообще не было в Коране Кариме сказано. Подготовительный процесс 13 лет. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, это не сам придумал. Это методика преподавания. Учителя, чтобы один урок дать в университете или в школе, три тетради испишут. И по нему отчет дают, и по нему зарплату получают. А пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, никакую зарплату в этом мире не получил. Как исполнил, сразу вернулся. Вот этот аят ниспослан. Я доволен то, что вы в исламе, альхамдулилля. И вам в совершенстве ислам я дал. Что еще надо? А сейчас есть некоторые, нам Коран достаточно. То, что говорил пророк Мухаммад, алейхиссалям, это его слова, это не от Аллаха. Такие есть. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, о них говорил, будут те, которые вот так, поджав ноги, будут сидеть и говорить, нам Коран хватает. Почитал на русском или на китайском, на английском перевод, это ему достаточно. А то, что с методикой преподавания пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, 23 года своей жизни этому посвятил. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, и в Мадине, и в Мунаввара, и в походах сам возглавлял. Только последние два месяца приболел,
И то иногда сидя имамом, а в большинстве хазрата Абу-Бакр проводил. И вот что он тогда говорил на прощальном хадже. «Алхамду лилляхи нахмаду ва настаину, ва настагфиру ва натубу илейх, ва наузу билляхи мин шурури анфусина». ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سلام الله إخوالا мы хвалим его и славим у него мы просим помощи и у него просим прощения и тауба делаем возвращаясь к нему Мы прибегаем к защите Аллаха. От кого? От шайтана? Не. Мин шурури анфусина. От пакости своей души. Нафсларымыз, жандарымыздың яуздығынан Аллаха сыйынамыз, говорит пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Причем тут шайтан? Если ты сам тебе приятно с ним в казино или на дискотеке быть, или не работая где-то ограбить кого-то. Аминса еати амалина. И прибегаем под защиту Аллаха от плохих наших дел. «Май яхди гилляху фаля мудилля Кого Всевышний наставит, покажет, кому правильный путь. Вот не иди там, там можешь в яму попасть. Или там тебя могут подкараулить, а иди вот так. Вот это и есть наставление хидаят. Кого Всевышний Аллах наставит на прямой путь, а пойти не пойти – твое дело. Выбирай сам. Если ты не выбрал, пошел по дурному пути и попал в отрезвитель или джаханнам, на шайтана не пеняй. Не говори, что это он. وَمَنْ يُذُلِلْ فَلَا هَدِيَ لَهُ А кого Всевышний оставил на пути заблуждения, зная, что ему нужно в этом мире. Его никто не сможет наставить на истинный путь. Пророк Мухаммад, алейхиссалям, говорит, я свидетельствую, что нет божества достойного поклонения, кроме Аллаха одного, единого. Нет у него соучастника. И свидетельствую, что Мухаммад – раб его и посланник. О себе пророк Мухаммад, саллиллаху алейхиссалям, свидетельство дает, шахадат. أصيكم عباد الله بتقوى الله وأحثكم على طاعته واستفتحوا بالذي هو خير أو рабы Аллаха рабы Божьи это не те рабы которые наемные или купленные о них по-арабски говорится абид быдло или рабы бесправный. А тот, кто раб Божий, он Абдуллах. В единственном числе, а во множеством Ибадуллах. Ибадуллах. Сразу с алифом поднимается. Достойные рабы Всевышнего, которые верят, благодарят, больше от них ничего не надо. Все, что заработал себе. А если абид наемный, или купленный на базаре раб, или около кафе отдыха. Он должен определенные часы отработать. Не так? Если чуть-чуть ошибка, ему зарплату уменьшат. Или чуть-чуть. Иди дальше. Находи другого хозяина. И он будет 3 дня искать, потом 1 день работать. И так и далее. О рабы Всевышнего, я вам даю завещание битакву Аллах. Побойтесь Всевышнего.
исполняйте его повеление и воздерживайтесь от запрещенного. И я вас призываю, не повелеваю, говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, я вас призываю повиноваться Аллаху, которому повинуются солнце и луна, планеты, созвездия. Все повинуются. Даже комар. Попробуй дозвониться до комара. Сделай комара и дозвонись. Какой у него будет телефон, если у него глаза почти что нет. Как будто. А у него несколько. «Уастафтиху билляди хуа хайр». И я начинаю слова, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, с наилучшим словом. «Амма баад, айюхан нас, исмау минни убайин лакум, фа инни ла адри ла алли ла алкакум бада ами хаза фи маукифи хаза». «О люди, послушайте меня, я расскажу, раскрою вполне ясно. Подлинно я не знаю. После этого года встречусь с вами в этом месте или нет. Поэтому я хочу вам откровенно все объяснить», говорит пророк Мухаммад, алейхиссалям. «Айюха ан-нас, инна дима'акум ва а'радакум харамун алейкум иля ан талкау раббакум ка хурмати яумикум хаза фи шахрикум хаза, фи баладикум хаза». «О люди! Подлинно кровь ваша друг для друга, и ваша честь и достоинство харам, как водка, как свинина, как мертвечина. Если вы друг друга позорите, если вы друг друга убиваете, то это харам так же, как свинина и водка, как мертвечина. До тех пор харам, пока вы не встретитесь с вашим Господом, с Аллаху Субхану ва Тааля. То есть, пока не помрете, и не будет киямат, и когда будет хисаб. «Ка хурмати яумикум хаза». Как достоинство и честь, хурмат вот этого дня, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, арафа, великий праздник. Расуль акрам, саллиллаху алейхи ва саллям, всего один хадж совершил. Пусть никто не хвалится. Я 9, 6, 10 хаджей совершил. Дурака не валяй. То, что потратил на это, на лишнее, один достаточно. Остальное детям, внукам, чтобы они обучить их. Чтобы они знали этот мир. Помоги, если их нету, бедным, неимущим и сиротам. И, несомненно, будет наравне с тем савабом, который воздается за хадж. Ваша честь и достоинство, и ваша кровь друг другу. Харам до судного дня, как достоинство этого дня, этого месяца, в этом городе, на Арафате, Макке и Мукаррама, говорит пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Понятно это? Про аккаунта что-то говоришь, болтаешь. О, он такой, он такой. О, там взят туда, то здесь это делал. Это только по блату у него фалян. Может и так. Но ты в это время ешь его тело, мертвечину. Улякся. Можно есть мертвечину, ну, животного, даже свиньи, как вот в блокаде в Ленинграде. Когда уже может смерть наступить. Но когда ты с аппетитом, с привкусом, без соли и без перца жрешь своего брата, сестру, соседа, его харамство огромно. Потому что человеческие отношения портятся прежде всего из-за этого. Или из-за бабских сплетен, или из-за мужских. Мужские страшнее. Почему? Кроме мусульман, мужики встретятся, тап бутылку, тяп-тяп и закуски. И потом о чем говорят? Прекрасно знаете, только о бабах. И еще принести бутылку или нет?
А тот, кто не пьет, встретились немало тех, которые прав всех. Этот такой, этот такой, это паразит, это сволочь, это с государством работает, это с этими работает, это с этими. Не так? Скажите, если не так. Даже если так, это харам. А если не так, это уже бохтан. За это ответ только перед Всевышним огромнейший. И Всевышний в судный день все твои добродеяния, все намазы, все руза, саваб за них передаст тому, о ком ты болтал, о ком сплетничал. И после этих сплетен отношения между людьми восстановить очень трудно. Почему Аллах Субхану ва Тааля тысячи и сотни посланников Божьих и пророков посылал? Потому что сколько ни учили, опять воевать. Но алейхиссалям сколько лет жил? Не только 63 года, как пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, и то вопил. Но Всевышний вообще этих кафиров не оставь на земле. И пошел потоп. Айюханнас, аля ахаль баллагту, Аллахумма фашхад. О, люди, я до вас довел, говорит пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. 140 тысяч сахаба его там слушают. Микрофонов нет, магнитофонов нет. Друг через друга передают на горе Арафат. И посмотрим на состояние хаджиев на Арафате сегодня. Они слушали пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям. А там сейчас деревья посадили. Благотворитель нашелся. Акации, везде почти что как лес. Под каждое дерево шланг, водичка. Наследники пророка Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, лесоводы, что ли? Этим должны заниматься. Или как в Эмиратах, по 700, по 800 метров небоскребы, хвалиться, кто перегонит, Америка или они? Они должны были продолжать дело пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, чтобы быть достойными духовными учителями всему миру. Но это продолжалось, к сожалению, очень мало. Когда уже наши предки принимали ислам в 922 году официально, как государство, делегация 45 дней ждала приема халифа. Зачем? Нездоров был. По каким-то причинам. Даже о причинах написано. Может, это вранье, но в исторических книгах это есть. Именно поэтому наши предки рванулись туда, в Багдад. Тюрки, сельджуки, османы. На самом деле, эти те же самые народы. На сегодняшний день почти что 400 миллионов тюркоязычных служили в войсках халифа, наемными, офицерами, солдатами. Там монголы, чингисханы уже приближались. А потом видели, халифа сажает на трон, он опять валится. Он опять валится. Потом и халифат взяли, и Османскую империю сделали. И 600 с лишним лет исламу служили. И сейчас Россия и сыновья этой отчизны, на самом деле они с Сибири, с Алтая, потом через 3 дня они туда попали. Это те же самые узбеки, казахи, киргизы и булгары. А когда? Это долгая история, не буду об этом говорить, читайте книги, все грамотные. Поэтому
Все так на блюдечке не бывает. Стараться и трудиться. И поэтому пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, говорит, каждое предложение, я до вас довел, отвечает, бля, я Расулаллах. Да, я Расулаллах, довел, мы услышали, запомним. И тогда пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, кричит, Аллахумма фашхад, о Господь мой Аллах, будь свидетелем, все говорят, что я до них довел. Тянет عنده أمانة فليوديها إلى من ائتمنه عليها. Когда так отвечали пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, на месте прыгал. Вот так прыгал. Аллахумма фашхад, Аллахумма фашхад. О, Господь мой Аллах, будь свидетелем, будь свидетелем. Все говорят, что я довел. И совершенно естественно, что через 82 или через 83 дня он вернулся в мир вечный. И тогда последние слова были «Уммати, уммати, ва уммата». О Всевышний, мой уммат прости, мой уммат прости, мой уммат прости, говорил пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям. Там еще несколько предложений есть, я боюсь. أستغفر وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قعد وقام اللهم صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واهد من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون وأقم الصلاة